Было бессмысленно. У меня же не было свидетелей. Ну, не убивать же его в самом деле по законам мести. К тому же вы знаете, мой друг, какие из нас с вами получаются преступники. Оставалось ждать. Я внимательно следил за Мороном, уверенный, что его преступная натура себя как-нибудь проявит. И я не ошибся. Сигналом для меня послужило убийство несчастного Рональда Адера. Это я виноват. Нет вас. Мы оба виноваты. Каждый порядочный сыщик, да нет, просто каждый порядочный человек должен испытывать чувство вины, когда преступникам удается совершить очередное черное дело. И это чувство вины должно вселять в нас новые силы для борьбы со злом.